Ну нет, я не с ранних лет хотел заниматься кинематографом. Я вообще-то окончил электротехнический колледж. И даже полгода работал по специальности. Пока однажды на одном вызове при починке дверного звонка меня не коротнуло. Тогда-то, в больнице, я и понял, что рожден для другого. Прямо озарение какое-то. Я остался без работы и попросил родителей купить мне камеру. Они всегда меня поддерживали, и уже на следующий день отец принес такую офигенную, дорогущую камеру от велосипедного колеса. С ней-то я и снял свой первый короткометражный фильм «Куда катится жизнь». Куда катится наша жизнь? Какие силы придают ей вращение? И как, а главное на чем, жизнь вращает нас? Мы с Семеном познакомились, когда он пришел в наш институт кинематографии. Он искал единомышленников, собирал съемочную группу, показывал свой фильм. Но тут в аудиторию зашел преподаватель, вызвал охрану, и Семен бегал от них по всему институту. Я тогда работал там уборщиком, и вот в одном из коридоров мы с ним и встретились. Да, с тех пор вместе поработали уже над всеми его фильмами мы вместе работаем. Гузно. Свое гузно носом почесать проще, чем найти еще один такой талант, такой самородок, как Семен Петушок. Это же просто феномен какой-то. Такие гении рождаются раз в 100 лет. Вот раньше у нас был Чарли Чаплин, теперь есть Семен. И когда появится кто-то сравнимый с ними, или появится ли вообще, я не знаю. Я не знаю. Идеи для фильмов появляются по-разному. Источники вдохновения бывают самые разные. Иногда какие-то мысли приходят в голову во время прогулки. Какая-то фотография, увиденная, может на что-то натолкнуть. Но самые интересные мысли приходят в голову, конечно, сидя на толчке. Это просто неисчерпаемый колодец мыслей. Оно и понятно. Сидишь в уединении, в спокойствии, в таком полумедитативном состоянии. Никуда не торопишься, думаешь о всяком. Извините, я сейчас вернусь. Сейчас буквально пару минут назад вернулся с прогулки, и я в таком смятении просто увидел один из этих электросамокатов, брошенных на обочине, знаете. Идешь, и тут бам! Это просто душераздирающая картина. Он лежит там, брошенный, использованный человеком, который просто прокатился на нем и бросил прямо вот там. Это просто... У Семена совершенно уникальный взгляд на сам съемочный процесс. Он иногда придумывает такие нестандартные ходы, что просто удивляешься. А что, так можно было? Слушай, мы пустим какую-то озвучку поверх этого или там субтитры какие-то? Нет. Зритель и так все поймет. С ним всегда интересно работать. Он найдет чем удивить, ставит такие неординарные задачи и не боится экспериментов. Иногда не удается получить достаточный бюджет для фильма, но Семен всегда найдет выход. Вот ты и добегался, ушлепок. Это не шлепки, это сланцы. Режиссер несет ответственность за фильм. Если актер плохо сыграл, значит ты с ним недостаточно поработал или не того взял. Там, если у оператора камера дрожит, значит нужно свое плечо подставить. Если нет нужного реквизита, должен из дома принести. Ты художник, ты главный. Зритель увидит фильм твоими глазами. И никакие отговорки про косоглазие тут не прокатят. Так что нужно закатать рукава, 7 раз отмерить и выловить рыбку. Ну ты сказал прям как отрезал. Ты
Монстр. Я пробовался и на роль Росомахи в «Людях Икс», и на Джеймса Бонда, и на Коровьего в «Мастера и Маргарита». Но брали меня только на роль трупа в 5-й серии 17-го сезона сериала про ментов. С Семеном я познакомился, когда работал в коллекторском агентстве, ну, чтобы хоть как-то сводить концы с концами. Он взял кредит в одной микрофинансовой организации для съемок. Понимаете, да? Какая величина! Ни перед чем не становится ради искусства. И вот, значит, звоню я в дверь, кипятильник уже наготове, дверь открывается, и я замер. Они в этой квартире снимали «О чем мечтают воробьи». Представляете, да? И вот все замерли. На меня смотрят. Я на них. И тут крик просто из комнаты: «Почему остановились? Да я вас!» Семен выбежал в коридор, увидел меня, схватил вот так вот за воротник и говорит: Ты-то мне и нужен, дружище!» Вот так и началась моя карьера в большом кино. Это была не просто встреча. Это был настоящий подарок судьбы. Вот просто дар вселенной. Нам для той сцены нужен был кипятильник, и мы нигде не могли такой найти. Я уже отчаялся, уже собирался переписывать ту сцену, вставить туда этот банальный электрический чайник. Фу. И тут он буквально в дверь позвонил. Сам. Да. Вот все говорят: подожди, всему свое время, все еще будет. Жить-то сейчас хочется. Взлет Семена Птушка в мире кинематографа был поистине стремительным. Полнометражный дебют и сразу Каннский фестиваль. Пальмовая ветвь. 29 минут стоячих оваций. А? Каково? Но! Ведь мало кто знает, что сценарий «О чем мечтают воробьи» дождался своего часа аж 11 лет. Никто не хотел его продюсировать. Глупцы. И Семен снимал короткометражки, заводил знакомства, все искал, получал отказы за отказами, а потом просто взял и снял его сам. Тогда в Каннах я просто не мог сдержать эмоций. Слезы счастья так и лились. Я такого вкусного пирожного картошка раньше нигде не пробовал. А ведь это мой любимый десерт. Ну и аплодисменты, конечно, тоже приятно было услышать. Я все же столько лет к этому шел. Но пироженка... Как только мы вышли из зала, я сразу бросился к Семену. Я смекнул, что сейчас налетит эта стая гусей, которые еще вчера отказывали ему в финансировании, а сейчас расплываются в своих фальшивых улыбках и бросаются похвалами, будто мелочи в стрип-клубе. Ну вот, с тех пор мы и неразлучны. А все потому, что каждый занят своим делом. Каждый на своем месте. Я плачу, он снимает. И в итоге мы получаем шедевры. Синергия. Симбиоз. Паразиты. Все продюсеры – паразиты на теле художников. Они ведь ничего сами придумать не могут. Сидят на своих сундуках с золотом и ничего не делают. Ты их просишь, умасливаешь, все готово им приносишь. От них ведь только и требуется, что дать денег и ждать дивидендов. Так ведь нет. Приходят потом на съемочную площадку, стоят там с умным видом, говорят тебе, что делать. В сценарий лезут, будто это они его писали. Тьфу! У нас с Семеном полное взаимопонимание. Мы с ним настоящие друзья. Он мне даже однажды жизнь спас. Да, это было на съемках 3-го искупления Кавилона. Мы плыли по Амазонке, а течение стало бурным. Я выпал за борт лодки и барахтаюсь. Вдохнуть не могу, думаю, все, приплыли. И тут вижу, мне Семен весло протягивает. Я за него ухватился кое-как, ну и меня обратно затащили. Да. Тут я и понял, что съемки — это дело опасное.
больше на площадку не прихожу. Ничего, без меня как-нибудь снимут. И тут этот придурок за борт вывалился. Я понял, это мой шанс. Деньги-то он уже дал. Взял весло и давай его сверху мутузить. А он, зараза, за весло ухватился и обратно в лодку залез. Но намек-то он, похоже, понял. Больше в мою работу не лезет. После успеха в Каннах мы несколько лет работали без продыху. Семен фигачил фильм за фильмом. Я вообще удивлялся, когда он успевает сценарий-то писать. И что не проект, то шедевр. Ни одного проходного фильма. Критики в восторге. Зрители в восторге. Кассовые сборы бьют рекорды. С тех пор Семен звал меня на главные роли во всех своих фильмах. Меня и в другие проекты звать стали. Проснулись. Но Семен писал один сценарий за другим, и работа с ним была для меня в приоритете. И не только потому, что он дал мне дорогу в кино, или потому, что мы были лучшими друзьями. Это же Птушок. Что там, Тарантино или Скорсезе? Что за бесчеловечное коварство? Какая жестокая несправедливость! Как такие ужасные вещи вообще возможны в нашем мире? Как может быть, чтобы в пачке разноцветных жевательных конфет не оказалось ни одной зеленой? Многие действительно неплохие режиссеры порой очень долго готовятся к своим проектам, выпуская в лучшем случае по фильму раз в 3 года, а то и в 5 лет, чтобы не распыляться и сохранять свой вот этот вот узнаваемый характерный стиль. Семен же доказал, что можно выпускать по 6 фильмов в год. И при этом зритель, даже без титров, по первым кадрам, узнает почерк мастера. Вот это талант, вот это масштаб личности. Все мои фильмы стали успешными, потому что я честен. В первую очередь, перед самим собой. Многие приходят в кино, чтобы заработать уйму денег. Да, это так. В кино можно разбогатеть. Но я никогда за этим не гнался. Для меня главным было рассказывать истории, создавать образы. Это парадоксально. Я никогда не гнался за деньгами, но неплохо зарабатываю на своих фильмах. И трачу эти средства на съемку новых. Все просто. Я пропустил свою свадьбу. Я пропустил рождение своих детей. Я пропустил их выпускные. Я пропустил несколько годовщин свадьбы. Я пропустил свой развод. Но я не жалею. Потому что все это время я работал с Семеном Птушком, придумывал и создавал костюмы для его фильмов. Да ради этого я даже конец света пропущу. Эх, Стешка, да чтоб ты понимал. Ну да. И на моем пути не обошлось без кочек. Я, разумеется, слышал, что про это писали. Он выдохся, исписался, иссяк. И всякое в таком роде. И знаете что? Я с этим не согласен. Я не считаю это провалом. Это был все еще я. Мой стиль, мой фильм. И я горжусь им точно так же, как и всеми остальными. Для нас всех это был настоящий шок. Мы не могли ожидать такой реакции. Никто и секунды не сомневался, что это будет такой же успех, как и всегда. Я просто глазам своим поверить не мог, когда на Каннском кинофестивале люди стали выходить из зала. Мне хотелось им крикнуть: что вы творите, глупцы? Очнитесь! Это ведь Семен Птушок! А какие потом рецензии писали, какие разгромные статьи. Значит, Йоргоса Лантимаса они облизывают, а тут как плеваться стали. Я считаю, что этот фильм просто опередил свое время. Современный зритель просто оказался не готов к такому открытию, к такому откровению, к такому смелому высказыванию. Но я вас уверяю, этот фильм
еще станет культовым. На него будут равняться. Запомните мои слова. На главную роль пробовались Джон Сина и Дэйв Батиста. Продюсерами, помимо меня, выступили Слай, Джей Ло и Стивен Спилберг. Бюджет просто космический. Я выпал в осадок, когда узнал о случившемся в Каннах. Когда фильм вышел в прокат, у него были самые низкие сборы за всю историю кинематографа. Никто не был готов к такому. Для меня «Исповедь человека-невидимки» это самая серьезная моя работа в плане затрат творческого ресурса. Не думаю, что когда-нибудь смогу повторить нечто подобное. Совершенно уникальный опыт. Во время подготовки к съемкам мы с Семеном очень много разговаривали, обсуждали, каким должен быть этот образ, что мы хотим донести до зрителя. Да, этот фильм от всей группы потребовал максимальной самоотдачи. Это шедевр. Истинный шедевр, который не оценили. Когда Семен поделился со мной своим замыслом, я даже засомневался, сможем ли мы его реализовать. Скажу честно, мне пришлось изрядно потрудиться на этом проекте. Но оно того стоило. И не важно, что потом писали про этот фильм. Я горжусь тем, что мы создали. Семен никогда не признается, но это было для него настоящим ударом. После премьеры, когда мы вышли из кинозала, я подошел к нему и спросил: «Сема, ты как?» А он, знаете, в такой привычной манере улыбнулся, махнул рукой и говорит: «Да все путем». А я же вижу, что на глазах у него слезы наворачиваются. Современный зритель просто избалован. Людям же сейчас ничто не нравится. Им невозможно угодить. Выходит драма: «Фу, соевые сопли». Где кино про настоящих мужиков, как в 90-е? Выходит боевик: «Фу, тупой экшен без сюжета, и не смешно». Выходит комедия: «Фу, тупой юмор». Выходит умная комедия: «Фу, слишком сложно». Выходит ужастик: «Фу, не страшно». Выходит Буратино: «Фу, слишком страшно». А еще это клиповое мышление у всех сейчас. Привыкли к рилсам по 3 секунды. Я никогда не прогибался под все эти заморочки. Всегда снимал только то, что сам хотел. Поэтому и добился таких высот. И в этот раз мы сняли настоящее кино. И не моя вина, что люди не смогли выдержать 2 часа монолога Человека-невидимки. Одной из главных проблем стала невозможность закрыть глаза. Конечно, на ночь можно было просто надеть повязку. Но когда в течение дня ты не можешь нормально моргнуть в привычном понимании, это начинает изрядно раздражать и неблагоприятно воздействует на нервную систему. После того случая Семен несколько лет ничего не снимал. Разные ходили слухи. И что он альпак разводит в Гималаях, и что он отправился в паломничество по Голливудской аллее славы, и что он стал женским тренером по пилатесу. Но вот 5 лет спустя он выпускает элегантного простофилю, и что? Снова овации, награды, хвалебные отзывы от тех, из-за кого мы чуть не лишились кинематографа. Ну да плевать на этих ген. Никому не удастся сломить талант Семена Птушка. Несгибаемой воли человека. Ни перед чем не становится ради искусства. Вот даже взять вот этот вот фильм. Ведь Семен сам написал сценарий, срежиссировал и сам всех сыграл. Как просто земля не треснула под невыносимой тяжестью его огромного таланта. Когда Семен позвонил мне и сказал, что намерен вернуться, я ни секунды не сомневался в ответе. Я тут же ему отказал. После того провала-то. Потом
Он снова мне позвонил. И оказалось, что в первый раз мне звонил вовсе не он, а мошенники. Я понял, что судьба дает мне второй шанс. Вложился в его новый фильм и не прогадал. Мне пришлось вернуться в университет на должность уборщика. Больше никто не хотел брать однорукого оператора. Вот вам и хваленые квоты на инклюзивность. Зато студенты меня любили. Они-то знали, с кем я работал столько лет. Ну, а когда Семен позвонил и сказал, что хочет собрать старую команду, я так запрыгал от радости, что сломал ногу, ее пришлось ампутировать. Но это не беда. Я не сомневался, что он вернется. Он ведь не может жить без кино. Да он и есть кино. Конечно, с таким послужным списком я стал на расхват. За те 5 лет я успел сняться и у Кэмерона, и у Гибсона, и у Лин Рэмси, да много у кого. И пальмовые ветви получал, и Оскары. Да только радости от этого никакой не было. Все было не то. Знаете, Семен поистине уникальный режиссер. Он знает, как найти подход к любому актеру. А мы за столько лет вообще друг друга наизусть выучили. Значит, смотри, Влад. Эта сцена, она краеугольная в этом фильме. Понимаешь, да? Нужно... Ты должен вот донести в этом моменте, вот как ты ешь печенье, вот зритель должен вот на этом моменте все понять. К чему все шло, весь фильм, понимаешь? Вот. Ты должен вот это выдать. Когда Семен Птушок позвонил мне и сказал, что хочет снимать этот фильм на нашей студии, я поверить не мог. У меня же 3 основных киномечты. Это снять в своем фильме Энтони Хопкинса, сняться в фильме Кристофера Нолана и чтобы Нолан снялся в моем фильме. О том, чтобы поработать с Семеном Птушком, я даже не мечтал. Никогда нельзя сдаваться. Жизнь сложная штука. И в ней редко что-то бывает просто. Главное — идти к своей цели. И если не получается, то пробовать снова и снова. Верьте в себя. Не опускайте руки. И однажды, наверное, у вас все получится.